Я все равно не верю, что все они хотят. Все равно не верю, что все они хотят в Россию. Свершилась историческая справедливость. И все в порядке. Все это инспирировано. Ну, короче говоря, хорошего нам они не обещают. Я только рада за этих людей, за дружных, сплоченных. Фальсифицированный результат. И даже если посчитать, что татары не голосовали, уже было должно быть 85%. Где-то процентов. Как бы мы не хотели, какой бы мы не хотели результат, но наблюдая Крым много лет, где живут мои родственники, к сожалению, они все хотели в Россию очень и очень давно. Абсолютно незаконный, нелегитимный, по моему, по моему мнению. Во-первых, ну проведен со всеми нарушениями, которые только можно придумать. Но ну, я думаю, что эти выборы были честные. Я не верю, не верю в это чтобы так было, чтобы они так проголосовали. Ну, а там все хорошо. Ну, пусть хоть люди поживут, не так, как мы быдло вот здесь зажатое. Пусть они поживут по-человечески. Вот и все. Поживут где? В России. Не надо иметь семи пядей во лбу, все понятно, что все подтасовано. Тем более, что я накануне была в Крыму и все видела. Народ настроен за единство всей нашей страны. Ну, цифра большая, значит, люди хотели в Россию. Референдум незаконный, я считаю. А раз референдум незаконный, значит, и того не может быть. Отрицательно, категорично, понимаешь, я против и вообще этой агрессии, и вообще этих самых, вот эти это количество голосовавших и все остальное. Это настолько противно. Ну, проголосовали, значит, им нравится до, до России, я так считаю. Вот с я бы тоже голосовал бы. Это неправда. Ну, мне так кажется, что это все ну, подстава было Такого быть не может, потому что там люди плакали и молились за Украину. И проголосовали. 82% пришло на выборы. 95% проголосовало за Россию. В принципе, положительно относимся. Люди там не ходили, не голосовали. И сколько явки точно не было. У меня очень много друзей оттуда. По их подсчетам, не было там даже... Ну, вот из 30 человек, если 10 шло, то это хорошо. Я хочу сказать одно, то что пусть э, Крым будет российский, но это будет все равно одно и то же. Что он был украинский, что российский ничего не изменится. Я считаю, что не бывает такого итога 93% положительных Ну, Не могу ничего сказать. На данный момент я считаю, лишь бы войны не было чтобы вы, не знаю, матери наши и жены, дети не воевали, все.